Божье предназначение и цели. Цель, предназначение и намерение, и Божье намерение. Вот, это то, что мы прошли вчера. Кому-то стало понятнее вчера, нет? Кому это помогло понять себе и свое призвание Божье? Изучайте, вы будете сдавать экзамены по этому. Следующая тема сегодня, это там же, то же место Писания, от Луки 9 глава, 51 стих. Та же место Писания, которое мы читали вчера, мы сказали, что в этом же стихе место Писания 3 темы, которые мы должны были изучать вчера. Первую тему мы закончили. Вторая тема, которую мы там возьмем сегодня, это, кто скажет, время. Давайте прочтем 51 стих. Давайте все мы вместе прочтем вслух. Когда же, давайте все вместе вслух. Когда же приближались, читайте, ну. Боже мой, плохие студенты. Откройте свою Библию и читайте громко. Давайте еще раз вместе прочтем. Когда же приближались дни взятия его от мира, он восхотел идти в Иерусалим. Я сказал, что мы здесь видим 3 вещи. Первое, то, что мы видим здесь, это то, что у Иисуса на его жизнь была конкретная цель. И он знал об этой цели. Было Божье намерение, которое не было скрыто от него, не было секрет для него. Это было Божье предназначение, что он должен выполнить за его жизнь. И он это знал, и он восхотел этого, и он преследовал и достигал этого. И мы говорим, что в этом месте Писания мы видим 3 вещи. Первое, цель. Второе, мы видим время. Третье, мы видим достижение, стремление к достижению Божьей цели. Кто мне скажет, где тут цели в этом месте Писания? Взятие его от мира. Это цель. Взятие его от мира, это была его цель. Для чего он пришел. Чтобы, это была совершение его миссия. Это была его миссия в этом мире. Чтобы он был, пожертвован, был умышлен за грехи мира. Так, где мы видим здесь время? Когда же приближались дни. Окей. Где мы видим здесь осуществление, стремление к осуществлению. Восхотел идти в Иерусалим. Аминь. Вчера мы смотрели, что такое намерение, предназначение и цели. Сегодня мы продолжаем это время. Видите, написано, что когда же приблизились дни его, когда же приблизились дни, это когда, это указывает нам время. Братья и сестры, поймите, мы говорили вчера, что каждого человека Бог уже послал в мир определенной целью. Это значит, Бог уже послал любого человека, каждого человека в мир с целью осуществлять уже установленной Божьей задачей, установленной предназначение Бога. То есть Бог уже установил какое-то предназначение, только после этого Он создал тебя или меня, чтобы прийти в этот мир и исполнить ту цель, то предназначение, которое Бог уже до моего рождения или зачатия установил. У Бога проблема, у Бога задача. Я ищу, кто его решит. Кто пойдет за нас? Кого мне послать? У меня есть работа. У меня есть спасение, которое нужно осуществлять. У меня есть труд, который нужно выполнить. Кто пойдет? С этой целью Бог создает человека. И я сказал, что цель у каждого человека и потенциал, который Бог вложивает в каждом человеке, может быть многогранный.
Поэтому один человек может успеть свою жизнь осуществлять разные много, разные задания. Потому что, вы знаете, слишком много людей, которые Бог дал какое-то предназначение в этом мире, успевают умереть в утробе. Многие из них умирают в природе. Многие из них умирают не дожившие до их задания. Поэтому Бог дает другим людям это осуществлять. Так что у каждого из нас может быть больше, чем одного призвания, чем одного потенциала есть. Осуществлять много, чем одно из просто цели в жизни, чем одной задачи в жизни. Аминь. Теперь время. Точно таким же образом, как Бог всегда имеет задание какое-то, которое Он устанавливает, прежде чем ради этого задания посылает человека, точно так у Бога на всякое задание, на всякой цель жизни, на всякого намерения Божие, Бог все его события, все его намерения, все его предназначения разлагает. Он разложил все, раскладывает все на время, по времени. По временным срокам Бог определяет и разлагает все жизненные события. Допустим, Бог уже определил, потому что Он все знает. Он знает конец от начала. И благодаря этому ему не тяжело спланировать. И когда время приходит, Он дает рождению определенному человеку. Именно в это время, нужное время. Допустим, Галатам 4:4. Потому что то место, которое мы читали от Луки, вы видели там, написано, когда же приближались дни взятия его, когда он восхотел идти в Иерусалим. То есть именно тогда, когда приближались дни, он не мог идти раньше. Он не мог идти и сделать это, когда ему нравилось, или когда он сам хотел этого делать. Бог уже установил дни. Бог уже установил дни его распятия. Бог уже знал это у Бога. Это уже все было расписано у Бога. Вот, когда уже приблизились дни, тогда Дух Святой его двигал. И он шел в этом направлении исполнения своей воли. Но это то же самое с нами. Есть то, что мы должны делать. Иисус Христос был рожден в нужное время. Потому что в Галатам 4:4 говорит нам, но когда пришла полнота времени, все Божье дело, все Божьи действия разложены в временных сроках. Допустим, тебя зовут Валя. Ты не могла бы родиться 100 лет тому назад. Потому что Бог знал, что именно сейчас, 90-е годы, рухнет железный занавес. Бог это знал, что именно сейчас свобода придет на Украину. И для того, чтобы кто-то вел поклонение в это время, вел людей в Божьем присутствии, нужно будет человек. И поэтому он задержал твоего рождения от 100 лет назад к этому времени. Ты должна была родиться именно сейчас, чтобы участвовать в этом. И других тоже все. Ты у него была цель. И каждый из нас тоже самое. Бог знал, и Бог все делает по временам и срокам. Поэтому, когда здесь написано об Иисусе, что именно когда пришла полнота времени, Бог делает все, распределил, располагал все по времени и сроки. Это было время, Божье время, когда Авраам был призван. Божье время, это было Божье время, когда Израиль попал в Египет. И Бог тоже знал, что это, он уже тоже определил это. И было предсказано
еще Аврааму, что его потомки попадут в Египет. И что они побудут там 400 лет. То есть это все уже было распределено. И что 400 лет, через 400 лет они вернутся в землю. И когда время 400 лет исполнилось, они ушли. Бог ради этой цели родил Моисея, чтобы он вывел их тут же. Когда Бог отправил их и отдал их в рабство в Вавилон, он сказал, что они будут там 70 лет. Они жили там, они думали, что они уже будут там всю жизнь. Навуходоносор думал, что они уже его рабы навечно. Но вдруг Бог поднимает пророка под именем Даниила. И Даниил сталкивается в Божье время, именно 70-й год. Сталкивается с откровением, которое было написано. 9 главе Даниила написано. И это тут же он получает побуждение от духа, что это же уже 70 лет. Бог же так и предсказал, что 70 лет мы будем в этом рабстве. Значит, надо что-то делать. И он тут же начал молиться, что Бог, это уже твое время. И в этот же 70-й год они были вывезены из этого рабства. То есть Бог уже все это распределил временных срока. Поэтому и говорится здесь, что когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего. И Иисус Христос был рожден именно во время, когда уже пришло полнота времени. Поэтому, когда мы говорим сейчас, кто-то говорит, почему дьявол гуляет, почему Бог не убивает дьявола, почему Бог не убирает и не уничтожает его. Потому что Бог не может прервать историю, не может прервать временный порядок. У него уже есть определенное время назначено. И дьявол это знает, и Бог это знает. И поэтому, когда Иисус пришел выгнать этих бесов от этого одержимого, который из горы Гадарейский, они сказали, что Иисус, почему ты пришел мучить нас преждевременно? Мы это знаем, что наше время еще не пришло. Даже Иисус не имел права нарушать Божьи временные сроки. Но они знают, что их время придет, когда они будут уничтожены и убраны вообще из мира. Но это же время. Само свое время. И твоя жизнь, и моя жизнь точно таким же образом поэтапно распределено Богом по времени. Если даже ты призван быть кем-то евангелистом, проповедником, пастором, ты не станешь этим человеком сразу. Хотя Бог может тебе дать это откровение, но Бог распределит все будет свое время. От этого я хочу вернуть вам тому, то, что мы говорили вчера, что, допустим, если мы возьмем жизнь Иисуса, тут, откуда мы считали, он уже восхотел идти на исполнение своей миссии. Но до того у него были порядок во времени, у него были стадии, разные временные стадии в его служении. Первое время, временная стадия, которую мы видим в жизни Иисуса, это было какой, кто помнит? Детский возраст, служение. Это когда, давайте, я вам напишу, давайте я вам дам конкретно, где это находится. Давайте будем открывать. Или, может быть, я хочу вам дать это, где находится. Евангелие от Луки. Евангелие от Луки. 40 стих. 2 глава. Евангелие от Луки, 2 глава. Это младенческий возраст. 40 стих говорит, младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняясь премудрости, и благодать Божья была на нем. То есть в каждом служении, в каждой жизни, это не обязательно младенец тут, не обязательно возраст, что ему 10 лет или 3 года или что. Это просто духовное время.
То есть, допустим, может быть, кто-то из вас был призван, когда ему было 50 лет. Но до исполнения своего призвания есть эта стадия, к которой ему надо прийти. Хотя ему 50 лет, он пришел к Богу, но есть такое стадия младенческое время, возраст, взрослое духовное время. То есть, когда все мы должны пройти. Наше задание в то время, это время, когда мы должны возрастать. Это время, когда мы должны кормить молоком. Чем мы должны делать в такое время? Мы должны кормить молоком, мы должны кушать, кормиться молоком, кушать, питаться и возрастать. Ваша задача в это время. Это также есть время, когда мы должны укрепляться в духовном человеке. Почему именно укрепляться духом? Потому что до того, как мы пришли к Богу, мы все развивались, укреплялись душевно или физически, но только не духом. Поэтому, когда мы приходим к Богу, прежде всего, Бог хочет заниматься с нами, чтобы мы осознали, что мы духовная личность, и чтобы мы начали укреплять своего духовного человека. Потому что только все наши призвания нам придется осуществлять и выполнять не умом, не крепостью физической, не человеческой мудростью, но нам придется выполнять именно силой духа, духовного человека. Поэтому это есть стадия, когда нам нужно укрепляться, возрастать, укрепляться духом. Так, еще 40 стих я сказал, да? Давайте 52 стих также посмотрим. 52 стих 2 главы. Иисус же преуспевал при мудрости и возрасте, и в любви у Бога и у людей. То есть Иисус осуществлял эту стадию его жизни. Это уже последний стих этого 2 главы. Он действительно возрастал, он преуспевал в росте. Он максимально реализовал свой потенциал в этом временном промежуток. Вторая стадия, которую мы видим в жизни Иисуса Христа или в служении Иисуса Христа, это стадия, когда он был, как мы назвали вторая стадия? Юношеский возраст, юношеское время, временное развитие, юношеское. Чем Иисус занимался в это время? И чем нам с вами надо заниматься в это время? Это есть время, когда нам нужно с вами показать верность в чужом деле. Напишите себе. То, что требуется от нас в это время. Это время, когда мы должны показать верность в чужом деле, во-первых. Во-вторых, это есть время, когда Бог ждет от тебя и требует от тебя не просто верность в чужом деле, но Бог требует от тебя тоже в это время послушание и покорение старшему. Каждый из нас должен научиться покориться другому человеку. Каждый из нас должен научиться обязательно быть подчиненным. Есть некоторые из нас, которые не любят это дело. Мы не любим подчиняться другому. Мы хотим быть всегда главными. Но Бог иногда будет устраивать так, что Он поставит вас даже ниже и под руководством человека, который величие его, который хуже вас. И скажет, слушайся. Пока ты не послушаешься, ты не станешь кем ты предназначен стать. Потому что ты должен научиться это искусство. Давайте посмотрим это в жизни Иисуса, где это было и где написано. Это написано в Евангелии от Марка. 6 глава, 3 стих. Евангелие от Марка, 6 глава, 3 стих. Когда Иисус появился в своем родном городе, потому что люди его знали именно в этом возрасте, временной возраст его служения, юношеский возраст. Давайте послушаем, что они говорили о нем. Давайте начнем с 2 стиха. 6 глава, 2-3 стихи. Когда наступила суббота,
Он начал учить в синагоге, и многие слушавшие изумлением говорили, откуда у него это, что за премудрость дана ему, и как такие чудеса совершаются руками его. Не плотник ли он? Не плотник ли он? Сын Марии, брат Якова, Иоси, Иуды и Симона. Не здесь ли между нами его сестры? И соблазнали за ним. То есть третий, то, что мы должны делать в это время, это есть, видите, они, я еще уточню то, что мы уже говорили, они заметили, что он был не просто сын плотника, но они сами видели это и признали, что он сам даже не просто был сыном плотника, но он сам плотник. Заметьте, написано, что не плотник, не он. То есть не просто сын плотника, но он работал с отцом. Он имел профессию. Он имел, он сам был плотником, он работал. Это значит, он слушался отцу Иосифу, отчим. Это значит, что он образовался, он учился, он приобрел навыки у кого-то. Он был послушным, он покорился, и он был верным в чужом деле. Аминь. То есть это есть стадия, когда ты знаешь, что может быть ты призван, но пока что ты вынужден работать по профессии. Ты знаешь, что ты должен быть проповедником, но пока ты работаешь врачом. Ты знаешь, что ты призван быть апостолом, но пока что ты работаешь уборщицей. Ты призван быть кем-то другой, но ты пока что делаешь это самое. Это есть юношеская возраст. Может быть, ты призван быть, учителем, а пока вообще. Но Бог, видите, очень мало использует бездельных людей. Потому что ты должен чем-то заниматься. Во всех этих стадиях Иисус чем-то занимается. Потому что когда он был младенцем, он укреплялся. Он учился, он приобрел это самое. Вы помните, когда он был, мы говорили об этом вчера, когда он был в храме, он учился там, он задавал вопросы и отвечал на них. Аминь. То есть Иисус, это вторая стадия, которую мы видим. Третья стадия, временная стадия, которая у вас тоже будет. То есть вы начните, я сейчас учу вас, но я хочу, чтобы вы думали, пока я учу вас. Чтобы вы думали, на какой стадии я нахожусь. На какой стадии я нахожусь. Первом, может быть. Втором, может быть. Первое, это когда ты просто укрепляешься пока, занимаешься собой. Вторая стадия, это когда ты уже что-то делаешь. Но ты абсолютно уверен, что это еще не твое призвание полностью. Но ты должен быть верен там. Я думаю, что многие из нас, которые здесь, они находятся именно в этом втором стадии. Когда они знают, что они должны уже, они призваны к чему-то, но пока они показывают и доказывают свою верность малом. Поэтому, когда мы говорим, что разделитесь домашние группы, вы должны возрастаться, вы должны стремиться иметь какую-то. Некоторые из людей отмахиваются от работы, отмахиваются от служения. Ага, сиди там. Сиди, пока твоя смерть не придет. А потом придешь перед Богом на отсчет. Бога, чем ты занимался? Господь отмахивался. Отмахивался от работы. Говорю, хорошо, злой и какой еще там говорит? И неверный раб, и див, да, злой и ленивый раб, иди во тьму внешнюю. Я прошу прощения, вчера это не огненное написано там, но это то же самое. Я не верю, что есть промежутка. Есть рай и ад. Тьму внешнюю и озеро огненное то же самое место. Потому что то царит во тьме, это князь тьмы, это дьявол, князь света, Иисус. То же самое, озеро огненное, короче. Аминь. Поэтому, братья и сестры, это есть стадия в твоей жизни. Если кто-то предлагает тебе возьми служение, служи, а ты отмахиваешься, это есть стадия. Ты должен сдать экзамен все равно.
Это может быть, потому что раз мы все сдаем экзамены по-разному. Кто-то из нас должен сдавать эти экзамены даже не в церкви, а в миру где-то. Иисус дал этот экзамен в миру. Плотником был. Многие из вас еще в церкви, ладно, можно быть верным. Но на работе, как это быть верным, когда это мир? Иисус говорит, что во всем, что вы делаете как для Господа. Во всем. Не только в церкви, но во всем. Третья стадия, которую мы видим в жизни Иисуса Христа. Временная стадия. Кто помнит? Да, это стадия расцвета. Это начало, это расцвет его служения. Это когда он уже приступил к этому служению полным ходом. И мы можем это видеть уже в жизни Иисуса. Аминь. Чем мы должны заниматься в такой третьей стадии нашей жизни? И что это за стадия в нашей жизни? Это интересная стадия. Это самая интересная. Это в основном бывает самая длинная стадия тоже в нашей жизни. Самая длинная и самая интересная. Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна. 11 глава. Евангелие от Иоанна. 11 глава 7 по 10 стихи. Иисус был в разгаре своего служения. Расцвете своего служения. И тут пришел кто-то к нему и говорит: не пойдет начальник и учитель, не иди туда, потому что тебе ждут, чтобы тебя побили камнями. Давайте посмотрим, что он скажет. Он понимал времена и сроки. Давайте мы скажем: Иисус понимал времена и сроки. И, братья и сестры, если Бог показывает нам в Библии, что Иисус понимал времена и сроки, это о чем-то нам подсказывает. Это подсказывает нам, что мы с вами также обязаны знать и понимать свое время и свои времена и сроки. Напишите себе это. Мы с вами должны знать свои времена и сроки, где мы находимся в служении. Глава 7 по 10 стихи. После этого сказали ученикам: пойдем опять в Иудею. Ученики сказали ему: Рави, давно ли иудеи искали побить тебя камнями, и ты опять идешь туда? Иисус отвечал: не 12 ли часов в дне, то ходит днем, тот не спотыкается, потому что видит свет мира этого. А кто ходит ночью, спотыкается, потому что нет света с ним. Вы понимаете, да? То есть тут Иисус говорит о том, что ничего страшного. Это есть днем моего служения. Это есть разгар, это есть рассвет, это есть день, это есть днем моего служения. То это третья стадия, когда ты уже знаешь, что ты уже приступил к этому служению. Но это еще не совершенная стадия. Совершающая стадия, извините. Это еще не совершающая стадия, но это уже начало этого служения. И это уже разгар этого служения. Это третья стадия. Иисус спокойно гуляет, спокойно ходит, спокойно служит, не боится врага. Слушай, когда ты будешь знать твое время и сроки, тогда ты будешь жить в мире, вере и уверенности, что тебя никто не убьет, тебя не надо бояться врага, тебя не надо переживать,
Тебе не надо иметь бессонные ночи. Тебе не надо будет переживать за то, что у тебя что-то будет, у тебя чего-то не будет, у тебя умрешь от голода, у тебя не будет что кушать, или враг убьет тебя, или у тебя что-то не получится, и так далее. Не переживай, ты в разгаре, ты в рассвете, ты в полнейшей воле Божьей. Это не есть время для переживания, это время для дела. Я могу вам показать это место Писания. Давайте еще откроем 9 главу Евангелия от Иоанна. Это именно подобное время Иисус ответил еще другим людям. Но, давайте со 2 стиха по 4 стих. Евангелие от Иоанна, 9 глава, со 2 по 4 стихи. Ученики его спросили у него: Рави, кто согрешил, он или родители его, что родился слепым? Иисус отвечал: не согрешил ни он, ни родители его, но это для того, чтобы на нем явилась дела Божья. 4 стих. Не должно делать дела пославшего меня, пока день. Слушай, ты должен познать день твоего служения. Напиши: я должен познать день моего служения и призвания. День. Я должен познать, когда день, где день моего служения и моего призвания. И чем тебе надо заниматься в день? Иисус говорит: не должно делать дела пославшего меня. Это есть время максимальной концентрации. Напишите: время, день служения, время рассвета есть время. Это есть время рассвета своего служения. И многие люди в это время они гуляют. Они еще могут себе позволить чем-то заниматься. Они могут себе позволить еще, какие-то пустыми делами заниматься. Но время это не постоянное. Время это не всегда. День не бывает навсегда. Время не бывает статичным. Время не бывает, без движения. Время двигается. И об этом Иисус говорит им, что пока день, я должен трудиться. Я должен делать дела, которые прославляют меня Господь. И потому что Он понимает движение времени. Давайте скажем: Иисус понимает движение времени. И я должен понимать это. Что время проходит. И мое время может пройти. И напишите это себе. Если неосторожно быть, свое время может пройти. Это факт. Горький факт. Ты будешь жить, но никто уже, ни у кого уже нету нужда в тебе. Ты прогулял. Ты просидел, проспал это время. Ты не должен прогулять свое время во имя Иисуса. Поэтому Иисус именно об этом и говорит. Пока день, я должен заниматься делом пославшего. Приходит ночь, видите, смена времени, разные сезоны. Смена времени называется сезоны. То есть эти времена, сроки, которые я говорю, можно было сказать сезоны. 4 сезона в жизни Иисуса. Точно таким же образом, как у нас 4 сезона вообще на природе. Точно таким же образом сезон в жизни такие есть. У нас есть, лето, до зимы еще есть что-то. Осень, зима и весна. Вот 4 сезона, таким же образом тут 4. Иисус это знает. Он говорит, что придет ночь. А кто из вас знает такой ночь? Все. Поздно. Пенсия, короче. Эта пенсия может быть либо здесь, либо там. Когда никто уже не может ничего делать. Гуляй, дорогой, гуляй. Гуляй, душа моя. Что нам надо делать в такое время рассвета? Нужно быть максимальным занятым. Максимально занятым, загруженным, максимально. Это есть время, когда ты должен подготовить учеников.
Это есть время, когда ты должен приобрести все то, что ты можешь. И все то, что ты уже приобрел, все то, что ты знаешь, это есть время максимально практиковать, максимально высвобождать, максимально превратить твою теорию в практику. Это есть время, когда ты должен ставить свои приоритеты на месте. Помните Евангелие от Иоанна 4 главы? Когда к нему Иисусу пришли, сказали, что ты еще не пошел кушать, обедать. Он говорит, что мой обед, моя еда, это и дело пославшего меня. То есть он знал приоритеты. Он поставил приоритет исполнения воли Божьей, воли пославшего его над плоских уже приоритетов, над едой, над физической или душевной потребностью. Это есть время, когда мы должны максимально угождать плоти, минимально угождать плоти, и минимально угождать мира, и максимально концентрировать усилия на своей это самое. Поэтому, если тебе надо выйти замуж, поэтому надо знать, что, допустим, если ты в служении, если ты уже знал свое служение до выхода замуж, это поэтому тебе нужно заниматься максимально исполнением твоего служения до выхода замуж. Если ты уже в браке, поэтому нужно максимально спланировать свое время, когда вы будете рожать одного ребенка, второго, когда вы закончите, и когда вы уже с женой, или когда ты уже будешь свободен, чтобы высвободить себя на продолжение исполнения твоего служения. А если ты уже, некоторые из вас, вы думаете, и вы молитесь, чтобы Бог еще вам дал муж, а Бог уже давно освободил вас от мужей, чтобы вы могли исполнить то, для чего Бог предназначил вас. Если ты, допустим, живешь в такое время сейчас, максимально реализируй это время. Напишите это себе. Есть некоторые, которые Господь уже освободил от бремени ответственности, ноши лишней, замужества или женитьбы, для того, чтобы вы могли осуществлять основное свое призвание. Основное свое призвание, чтобы реализовать. Так что не жалей ни о чем. Знай, что это время твоего расцвета. Время твоего расцвета. Окей, давайте пойдем дальше. Четвертая стадия жизни Иисуса, которую мы заметили, мы видим здесь. Это стадия совершения миссии, или, как мы назвали его, цели. Это время осуществления предназначения, осуществления Божьего намерения на свою жизнь. Это когда ты уже подходишь к главному кульминации твоего призвания. Что это за время? Это время, когда ты уже должен готовиться передать твой опыт, твое поручение другому поколению. Это не столько времени от твоего осуществления, как времени уже подготовки, поставить точки над «и». Когда ты уже должен сказать, как Павел сказал, что я веру сохранил, течение совершил, и теперь готовится обневенять. Он был уверен об этом, потому что он веру сохранил. И он на самом деле течение совершил. Он был уверен. Он знал. И он говорит, что теперь я могу решать. Я теперь удваиваюсь, я не знаю, идти к нему или остаться с вами. Но мне уже готовится венец. Я сделал хорошую работу. Как хотелось бы такое сказать, Боже мой. Как хотелось бы такое сказать. Как вы думаете? Я думаю, это было бы здорово. Потрясающее свидетельство, правда? Но у Иисуса было это время в его жизни. Он знал свой час.
Допустим, давайте откроем Евангелие от Иоанна 13 главе. Евангелие от Иоанна 13 глава. Первый стих. Первый, третий, четвертый стихи. Пред праздником Пасхи Иисус, зная, давайте скажем слово «зная», люди, патриархи и Божьи мужи в то время всегда знали свое время. Они всегда знали, когда им надо умереть. Они знали и звали своих детей, предков, потомков, внуков, молились за них и так далее. Они знали, когда они совершали свое отречение. Иисус тоже не был исключение. Иисус был отличным примером для нас, совершенным примером, которым нужно было следовать. И мы можем следовать за ним. И то, что он делает, мы обязаны делать. То, что он знал, нам нужно знать. То, что ему было открыто, к этому нам нужно стремиться. То, что случилось с нами, это будет правило для нас. Все то, что было с ним, это правило для нас. Его опыт – это наш стандарт. Его переживание – это наше стремление. При праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час Его перейти от мира этого к Отцу. Видите? Совершение. Перейти от мира этого к Отцу. Явил делом. Обратите внимание. Явил делом, что возлюбил своих, живущих в мире, до конца возлюбил их. Это время, когда ты уже в другом поколении передаешь дело. Он явил делом, что он возлюбил их. Это уже другая генерация. Третий стих. Иисус, зная, что Отец все передал в руки Его, и что Он от Бога исчез и к Богу отходит. Он совершил свое экзамен. Он уже готовился. И что он делал? Встал с вечери, снял с себя верхние одежды и, взяв полотенце, и начал отмывать им ноги и так далее. То есть, просто дать им и говорить, что то, что я делал, делайте тоже. То есть, продолжайте мое дело. Все. В основном это есть время, когда мы должны передать дело другим. И после этого, что следует, то есть это время, когда мы готовим другое поколение, в основном, когда мы все свои опыты, все свои знания передаем другим людям. И потом, что мы делаем? Давайте вернемся, откуда мы начали. Евангелие от Луки, 9 главу. Пятьдесят первый стих. Когда же приблизились дни взятия его от мира, он возвратился в Иерусалим. Это уже следующая стадия, которую мы войдем. То есть следование, стремление или осуществление своего призвания. Но до этого я еще делать умозаключение. Того то, что время, то, что мы прошли. Знаете, что у Бога нету случайностей. Все у него уже раскладено на время. Временные сроки. Иногда многие люди могут пропустить свое время. Или многие люди могут побежать впереди свое время. То знаете человека, который побежал впереди свое время в Библии? Скажите, какой? Моисей, молодец. Это очень просто. Моисей был призван, да, вывести Израиля из Египта
исход, 2 глава, вы помните. И вместо того, чтобы он это сделал, Божье время, он понял свое призвание, но он побежал вперед. Еще не было времени опасности, опереди Божье время. Напишите себе. Первая опасность – это то, что когда мы идем впереди Божье время, ошибки неизбежны. Или ошибка неизбежна. Если вы идете, если мы пойдем Божье или впереди Божьего времени, ошибка неизбежна. Это ошибка в случае Моисея, которая привела его к греху. И он стал убийцем. Он убил человека. Важный урок, который мы должны усваивать здесь, это то, что доктор Майро сказал, очень хорошо. Что очень часто Бог не позволяет нашим ошибкам и грехам мешать нашему призванию, если у нас есть покаяние. So, если человек даже согрешил или сделал что-то плохое, если ты покаешься, если ты имеешь сердце покаяние, он верен и праведен простить нас, наши грехи и беззаконие. Как будто ничего не было. Он простит. Но первая ошибка, потому что он хотел опередить Божье время, он совершил ошибки. И эта ошибка, убийство человека, хотя Бог ему это простил и вернул его призвание, но это привело к другому последствию, который тоже может быть у нас. Я думал, что если бы он не убил этого человека, может быть, ему не надо было бы ждать еще 80 лет, еще 40 лет пустыни. Но потому что он опередил Божье время, это потянуло, это его задержало. То есть очень часто с нами так бывает. Допустим, одна женщина мне рассказывала, Бекки, она была здесь, учила в библейской школе. Она говорит, когда мне было 15 лет, я покаялась. И я знала, что Бог меня призывает быть проповедником. Но юношеская похоть повела меня. Она говорит, 15 лет покаялась, но когда мне было 17 лет или 18 лет, она пошла, гулять, мир, отпала, блуд пошла. И жила 15 лет еще в миру. И когда ее жизнь не складывалась никак, после всякие слезы и разбитые сердца, она сказала, она вынуждена вернуться к Божьему призванию. И она говорит, теперь она была миссионером здесь. Оставила мужа, оставила детей, ей ничего уже не нужно. Она должна вернуться к призванию. Она из-за мужа, из-за мужчины убежала от Бога. Теперь, когда ничего не складывается, она уже оставила, ни мужа не нужно, ни муж, ни мужчина, ничего. Она уже не хотела уже выйти. Она говорит, нет, я должна успеть. Я должна делать то, что я должна делать. И теперь загоняет твое видение. Бог прощает. Но она говорит, что самое большое ее печаль в жизни, потому что она потеряла столько 15 лет. Она говорит, я представляю, что я могла бы уже достичь за это 15 лет. Очень часто с людьми так бывает. Да, Катрин Кулман то же самое. Она тоже потеряла 10 лет. Видите? Так что это бывает ошибка. Но есть другая ошибка. Есть другое, то, что вы должны знать по времени. Есть некоторые люди, которые слишком поздно приступают к своим призваниям, позже Божье время. Но я думаю, что это лучше, чем опередить Божье время. Но если поздно, проблема может быть в том, что ты можешь не успеть вообще это осуществить. Твое время на земле могло исполниться, прежде чем ты вообще успеешь делать то, что Бог тебе сказал делать. Поэтому я не понятно, какое лучше. Лучше вовремя. Действительно, лучше вовремя. Давайте я вам это покажу. Екклесиаст.
Третья глава. Екклесиаст, 3 глава. 1 стих. Тут написано такие слова. Всему свое время. Всему намерению, всем намерениям есть свое время. Всем Божьим предназначением свое время. Потрясающе откровение. И время всякой вещи под небом. Твое видение, твое призвание, твоя цель, это есть вещь. И время всякой вещи под небом. Всему свое время. На английском так написано, что для всякой цели есть свое время. Для всякой цели есть свое время. Так что для твоей конкретной цели есть время для осуществления этой цели. Так что нужно двигаться с Богом. Войти в свое время и свое время осуществлять свое призвание. Не надо опередить. Я вам скажу, если вы с Богом двигаетесь, если вы ищете Царство Божие и правды Его, вы с Богом живете, Бог знает, как без усилия просто поместить вас в свое время, в ваше призвание. Без усилия. Не надо догонять, не надо. То есть то, что как попасть в свое время, точку. Как попасть в точку. Во-первых, знать, какой период времени ты находишься. Время младенческое или юношеское, или время рассвета, или время осуществления. Просто знать. Потому что каждый временный срок и сезон имеет широкий диапазон. Ты должен знать приблизительно, какой из них ты находишься, правда? И когда ты знаешь это приблизительно, осуществляй определенные задания, которые требуются в этом именно отрезке времени. Будь уверен, что ты этим занимаешься. А есть некоторые задания, которые в этих определенных, которые я указал, в этих сезоне, которые тебе нужно заниматься всю жизнь. Допустим, я сказал, что первый сезон младенческий, это время укрепляться духом. Но это нужно будет делать всю жизнь. Я говорю, что это время, когда нужно учиться, нужно это самое, но это нужно делать все время тоже. Есть некоторые из этих вещей, которые нужно делать время, но ты должен, по крайней мере, знать. И когда ты знаешь и следуешь этим потребности этого времени твоего, и исполняешь потребности твоего времени, тогда автоматически ты даже можешь не замечать, без особого, потому что ты ищешь лица Бога, ты ищешь Царство Божие и правды Его, ты будешь перемещаться автоматически. То есть не нужно будет прилагать усилия. Бог будет тебя вести своим духом. Если ты уже начинаешь прилагать усилия, что-то уже не то. Это значит, ты входишь в плоть. Это значит, ты сам начинаешь вести себя. Бог должен это самое. Очень многие из нас, потому что мы начинаем прилагать свое усилие, мы уходим из Божьей цели. Конечно, всякие перемены, и очень часто, когда Бог хочет вести вас в Его время, в Его цели, очень часто это не будет понятно вашему уму. И вы будете сражаться с этим. Но нужно всегда уметь молиться, что Господь, пускай будет Твоя воля, пускай осуществляется Твоя воля. Допустим, когда Бог хотел меня перевести из Минска сюда, мы постились, мы молились, только чтобы это не случилось. Вся церковь, потому что я только что начинал церковь в это время, я только что начинаю церковь, это была начальная стадия церкви. Вся церковь постили, мы молились всю ночь, только не это. Но что тогда будет церковь? Чтобы убрать пастора, собрать от нас пастора, что тогда будет? Вот точно как мы тут молились, когда меня угрозили, что уехать. Но когда уже было все плохо, Бог мне говорит сам.
Я делал ночные молитвы 2 раза в неделю сам, кроме общей ночной молитвы. 3 раза в неделю молился всю ночь, чтобы Бог решил этот вопрос, и Бог не решает его. И в конце, вместо чтобы он решил, он мне сказал, готовься уехать. Но я всегда ему говорил, Господь, да будет твоя воля, как ты хочешь. Я говорю, я готов делать любую вещь. И это важно, чтобы вы всегда были готовы. Чтобы вы всегда имели такое расположение времени. Аминь, сердца. Я готов, Господь, что ты хочешь, что ты сделаешь, готов сделать. И когда я уже ему сказал, что все, что ты хочешь, и я не знал, куда мне ехать. Я говорю, хорошо, я готов, я соберусь, и я собрался уехать в Африку. В это время мне звонят из Киева, говорят, какая-то нужда есть, проблема. Какая проблема? Нужно переводить для одного брата, который ищет журналиста, и он хочет инвестировать в телевидение. Единственного журналиста, который мы знаем, чтобы был верующим, это ты. Надо прийти помочь ему и переговорить. И вместо, Бог говорит, паковать, я уже паковал. Но вместо того, чтобы меня отправить, чтобы мне ехать в Африку, как я думал, но ему было важно эта готовность паковать. Он открыл свою дверь. Без моего усилия, без моего контакта, я знал, что мне надо ехать туда. Я поехал в Киев. И через год, как я приехал в Киев, мы начали церковь. Я приехал в Киев, только с полгода он уже начал мне открывать. Говорит, что нужно будет это делать. Лучше медленнее. Я тормозал, я задавал вопросы. 3 месяца он мне говорит постоянно, что нужно это делать. Я говорю, нет, еще одно подтверждение, еще одно подтверждение, еще одно подтверждение. Пока он мне не открыл все планы этой церкви. Он сначала мне говорит, начни церковь. Я говорю, я не хочу, Господь, потому что я уже 2 начинаю, ты мне говоришь, отдай кому-то. Я уже устал. Я лучше буду только путешествовать. Я говорю, Господь, дай мне еще. Я не знаю, зачем мне это начинаю? Он говорит, что я уже некоторых людей призвал. И время для новой вещи в Европе. Что ты хочешь делать, Господь? И Бог начал мне говорить одну ночь, что в Европе сейчас наступило такое время, когда я хочу показать миру, что возможно поднять мегацеркви. Мегацеркви значит тысячные церкви в Европе. Потому что Европа это как пустыня духовная в этом направлении. И есть некоторые люди, которые я уже призвал, и они уже ответили мне. Я буду поднимать тысячные церкви. И не только в Восточной Европе, но по всей Европе. И включая эту часть мира. Я, чтобы ты один из тех, который я выбрал, чтобы это делать. Будешь ли ты слушать или нет? Я говорю, хорошо. Но я все равно не начинал. Я говорю, все равно. Я еще жду. Я все равно не хочу это делать. А потом он мне говорит, слушай, я хочу, чтобы ты начинал эту церковь. Это была программа минимум. Я так это понимал. Программа максимум. Чтобы поднимать сильных лидеров. Именно из числа бывших советских граждан, которые должны заменить и исполнять предназначение, которое дьявол хотел извратить. Я имел план использовать советских людей, чтобы принести благую весть в страны, арабские страны Ближнего Востока и Китая, и по всему миру. Но дьявол хотел это совратить, и он советских людей использовал, чтобы отстрелять ракеты, оружие в этих странах через коммунистов. Но теперь их время прошло, и вместо ракеты и оружия, уничтожения, я хочу, чтобы ты поднимал этих людей. И чтобы они были оружиями благой вести в арабских странах и Китае. Значит, вместо ракеты, они должны сейчас понести Евангелие, жизнь. Вместо смерти, должны подарить жизнь. Вместо физической армии, должны послать духовной армии, которая будет участвовать
в сборе урожай последнего времени. И вот оттуда я знаю, что эта церковь будет участвовать в сборе последнего урожая до пришествия Иисуса Христа. Я это четко знал. Именно поэтому с первого дня, когда церковь еще не была, я уже знал, что это будет миссионерская церковь. Кто был с самого начала? Я же говорил об этом постоянно. Что миссионерская церковь. Потому что я знал, что Бог сказал. Когда у нас еще было 7 человек, еще не была церковь слова веры, я уже говорил, что у нас будет 1000 церковь. Потому что я знал. Он говорит, что будет мега церковь, то есть будет многотысячная церковь. Я уже это вещи просто знал. Благодаря тому, что я ждал, и искал, и просил по его воле. Уточнил. А потом в 95-м году, через 2 года, когда наша церковь начала, Бог мне сказал, это уже не для нашей церкви, это уже мое призвание. Дальше. И я это все написал. Но только сейчас, когда доктор Майрус приехал, я теперь понял, как это будет. Я это написал, я это не говорил людям. Это говорит только одному человеку, моему другу еще другому, который, это бородатый, Джон, который большой. Да, я ему только тогда написал сразу. Да, ночью Бог меня разбудил и говорил, ты знаешь, что я тебя поднял здесь для 2 вещи. Чтобы ты был показателем, как шоукейс. ВДНХ, как мы это называем. Показатель, выставка, как моя выставка. Я тебе поднял, чтобы быть образцом. Образцом для всего мира. Он говорит, много таких людей, как ты, которые способны, и больше тебе способны, но которые находятся в таких условиях, как ты вырос. В странах африканских, азиатских, американских, латинских, третьего мира, как бы, стран третьего мира, но которые никак не могут подниматься, чтобы идти сюда, осуществлять миссионерские призвания, которые Бог дает им. Потому что они видят нищету, они видят, что мы не можем, мы не способны и так далее. Поэтому я тебя поднял для них, чтобы быть образцом, чтобы они видели, что даже человек такого происхождения с Африки может даже в Европе стать и построить огромную церковь. Это образец. И второй, я хочу, чтобы ты был лестницей для них. Как лестница. Или лада, what do you call лада? Лестница. Чтобы ты был как лестница. Чтобы ты, по которым люди будут подниматься. И я хочу, чтобы ты был лестницей. И чтобы эти люди, ты помогал многим людям найти свое призвание и осуществлять их. Стропила. Вот как стропила. Это то же самое, да? Трамплин, да. Вот как то, что видел Иаков. То, что Иаков видел. Да, то же самое. Да. Вы поняли, да? Чтобы помочь просто людям подниматься в жизни. И для этого Бог мне сразу показал, что нужно для этого. Вот для этого тебе нужно будет создавать фонд. Миссионерский фонд. И для этого я тебя подведу к тем людям в мире. И в тех странах, в Америке, где есть деньги, но где люди не способны выполнять это самое, не подготовлены. Трудности и так далее, трудная ситуация. Но у них есть деньги. Я подведу тебя туда. Люди по всему миру будут собирать деньги в этот фонд. И с помощью этих денег ты поможешь людей получить визу, подниматься в служение, обучать их и открывать им возможности идти и ехать туда, в странах, где им нужно быть миссионерами и так далее. Это я первый раз рассказываю это в церкви, наверное. Это 3 уровень моего служения, который я даже еще не начал. Да? Не еще на первом, втором. Нашего призвания, нашего видения. Но я просто говорю о важности времени. Бог раскладывал все временные строка. Окей. Следующее.
После того, как... Давайте вернемся отсюда, пожалуйста. Евангелие от Луки. 9 глава, 51 стих. Наше любимое место Писания. До сегодняшнего дня. Завтра будет новое. Завтра будет совсем новое откровение. 9 глава, 51 стих. Когда же приближались дни взятия его, мы уже рассмотрели с вами, мы видели 3 вещи здесь. Он восхотел идти в Иерусалим. Мы видели предназначение и цели. Так? Божье намерение. Мы уже это разобрали. Мы видели Божье время. Мы тоже это уже разобрали. Нет, давайте я вам еще кое-что показал во времени. До того, как мы пойдем в 3 стадию. Откройте со мной Аввакум. Тут 2 главу. Мы это читали вчера. Но я просто думал, что это полезно вам будет знать. Аввакум, 2 глава. Я чуть-чуть говорил об этом вчера, но не в области времени. Первое по 3 стихи. На стражу мою стал я, и стоя на башне, наблюдать, чтобы узнать, что скажет он во мне, и чтобы мне отвечать по жалобе моей. И отвечал мне Господь и сказал: запиши видение и начертай ясно на скрижалях, чтобы считающий легко мог прочитать. Ибо видение от нас относится еще к определенному времени. Напишите, у Бога есть определенное время для каждого видения. Обратите внимание, какое время он сказал? Определенное. То есть, это обозначает, что уже это время Бог определил. Есть время определяется для видения. Куском времени вырезается для этого видения. То есть Бог определил. Допустим, когда Бог меня призвал, дал мне призвание, мне было 19 лет. Я был в Беларуси, в Минске. В Минске. И когда Бог мне показал то, кем я буду заниматься, чем я буду заниматься, кем я буду, я испугался. Но я знал, это было такое четкое видение, что я знал, что это от Бога. Я знал 100%, что это от Бога, и это будущее. Но у меня не было ни малейшего понимания или даже мечты, что это может быть. Я всегда смотрел в то время на проповедников и думал, как они могут так много говорить? Откуда у них все эти слова? Как они могут все это сочетывать, чтобы все это было вместе так сложено и так? Я думал, а я, наверное, 5 минут даже не простою, не выдержу. Никогда не считаю ни одну проповедь в этом времени. Я думал, 5 минут я не смогу говорить. А я говорю, откуда у меня будет столько словарный запас? Ну откуда будет? А когда я слышал, еще в то время я случайно читал одну книгу, где кто-то говорит, что он постится постоянно, проповедник. Иногда за 3 дня он ничего не кушает. Я говорю, будь мой! Скорее всего, я никогда не буду проповедник. Я так испугался, потому что в то время я никогда даже еще не пустился целый день. Я так испугался, что это, слава Богу за этого испуга. Потому что благодаря этому испугу
Это толкнуло меня к одной молитвенной нужде. Я сразу побежал к Богу на следующий день. Я сказал: Господь, я только, если можно, я тебе отдам два условия. Я говорю: пожалуйста, я тебя прошу. Если я не искал это видение, я не искал это призвание, ты сам мне надскажешь, что я буду таким. Я только умоляю тебя, пожалуйста, именем Иисуса. Я вижу много слишком проповедников. И все они заурядные такие. То есть очень мало, можно пальца считать, где незаурядные и выдающиеся из них. Все тут такие, но миллион проповедников, но они все неизвестны. А почему только единичные такие? Я говорю: Господь, если я вообще буду это видение выполнять и буду проповедником, пожалуйста, делай мне, чтобы я был незаурядным. Если ты скажешь, чтобы я что-нибудь, что угодно делать, я готов это сделать. Пожалуйста. Но, пожалуйста, я тебя просто прошу, давай будет, чтобы было это согласие между нами. Завет. Что я буду незаурядным. Я должен быть оригиналом. И должен быть выдающимся. Я чувствовал, что Бог сказал да. Да, я говорю: Господь, потому что я уже чувствовал, что это же не я сам хотел это, я не искал, он сам говорит. Я уже говорю: хорошо, тогда пускай решай. Вторая нужда. Потому что я чувствовал все свои слабости тогда. Не было всего лишь полгода верующий. 6 месяцев. Я говорю: Господь, видишь, я не могу поститься. Еще я читал другую книгу, где это другой проповедник говорит: вот причина, почему нету пробуждения. Это потому что проповедники больше не молятся. Есть проповедники, которые даже 2 часа в день не молятся. Я говорю: да, вот это еще даешь. А что можно говорить 2 часа? Ну, я говорю: ну. Я говорю: точно вы ничего не видите, если в таком случае. Потому что в то время я молился максимум 15 минут. Вы, наверное, не верите, что это я, да? Не очень похоже теперь, да? Я говорю: я уже говорю, точно у меня никогда не видели, как проповедник. Поэтому это то, что меня побудило второй нужде. Потому что я заметил, что все. Тогда, если по натуральному, естественным призванием, вообще у меня никакого шанса вообще нет. Поэтому я сказал: второе у меня условие такое. Мы уже договорились о том, что мы не будем заурядным. Второе. У меня столько много слабостей и грехов и недостатки. Дай, Господь, мы заключим второй завет. Это то. Потому что я видел столько слабостей у себя. Я говорю: Господь, я точно гарантирую, что я не могу сам устоять. Еще я слышал, что какие-то проповедники падают в грех и так далее. Я говорю: точно, если я сам, я точно упаду. Поэтому я знал, что я не могу это. Только если ты, потому что не могу молиться, не могу поститься, не могу ничего. То есть я точно упаду 100%. Но мне нужно, чтобы ты заключил со мной завет. Ну, что я войду в служение и не упаду. Не принесу тебе никакого позора. Ни с женщиной, ни финанса, ни гордость, ни заблуждение. Пожалуйста. Если что это уже не будет моя ответственность, пускай это будет, ты будешь наблюдать за этим. И я вам скажу, за это время, уже больше 13 лет прошло, я хочу вам сказать, что если бы не эти заветов, я бы уже, наверное, 100 раз уже упал бы, уже вставал. Наверное, не вставал бы вообще. Но иногда страх полезен.
Esta prepara te minha primeira bogo, you know. E bogo ne pamagai, you know. Poate vas lova on berjeti. E na nik ya ipalaga este psam. O geni mangu palaga sana sebe. Я слишком слабый этого. Хорошо, но не об этом сейчас речь. Теперь третья стадия. Мы же не считали до конца этого вакуум. То есть определенное время для каждого видения. Это есть именно то время, когда я так боялся. Вот, я помню, что это есть то третье место Писания, которое Бог мне дал. Он говорит, что и когда я это считал, что говорится о том, что это для какое-то определенное время, я говорю, запиши видение и начертай ясно, ибо видение относится еще к определенному времени и говорит о конце. И не обманет, ага, тогда значит есть время. Бог делает свое дело все равно. И хотя бы и замедлила, жди его, ибо непременно сбудется. Не отменится. Если честно, я думал, что все равно, Бог все равно убедится, что это все равно не будет. Что это не состоится, что не тому человек он дал. Ко мне со мной все равно ничего не получится. С меня все равно ничего не выйдет. Это то, что я думал. Я думаю, никогда, но то, что я видел, слишком много. Потому что то, что я видел, можете себе представить, что я еще его не вижу сейчас. Я еще не дошел до этого. Но теперь я уже точно знаю, что будет. Потому что я уже на пути, я уже в рассвете приступал. Аве? Аве. Хорошо, Евангелие от Луки, 9 глава, 51. Кому-то нравится, о чем мы говорим, нет? Кому-то это помогает вообще, да, нет? Я абсолютно уверен, что каждому человеку, кто был спасен Богом, уже был дан какое-то видение и цель, и призвание. Может быть, даже это видеть мысли какой-то. Прикнула твою голову, или просто приснилось тебе, или просто твое сердце запало какой-то мысли. Но всем. Ты можешь это не осознать. Ты можешь это не принять. Ты можешь не согласиться с этим. Но всем, кто настоящий искал Бога и спасен Богом, всем дано какое-то видение. Всем. Согласитесь с ними, бесполезно спорить. Бесполезно спорить. Бесполезно спорить. Хотя бы по вере, как я. Я знаю, что точно не будет, но по вере, я сразу Бог сказал, но по вере, значит, что-то будет, наверное. Аве. Евангелие от Луки 9:51. Когда же приближались дни взятия его от мира, он восхотел идти в Иерусалим. Он восхотел идти в Иерусалим. Три вещи мы видим здесь. И две мы уже разобрались. Разобрались цели и время. Какое третье осталось? Осуществление или совершение, вернее. Как? Достижение. Лучше, вот так. Напишите именно достижение. Да, именно то, что нужно. Достижение цели. Именно достижение нужно. Что такое пятое? Это третья истина, которую мы видим в этом стихе. Это третья истина, которая в этом стихе. Главная истина. Третья тема. Третья тема. Вчера была одна тема. Цели, предназначения. Сегодня вторая тема. Время. Сегодня тоже будет третья тема. Там еще третья тема. Достижение призвания, достижение цели, жизненной цели. Иисус Христос имел
одно из самых трудных целей призваний. Согласитесь? А он имел одно из самых сложных, трудных, тяжело выполнимое, суровое такое призвание судьба у него была. Но это было понятно, потому что ему надо было взять грех мира, всего мира на себе. Никому уже не придется так быть тяжело, как Иисусу. Амин. Но, несмотря на тяжести, трудности и сложности своего призвания, Иисус все равно достигал, стремился, следовал за Божьей целью в его жизни. Давайте прочтем этот стих еще раз. 51 стих. Когда же приближались дни взятия его, он чувствовал время, но взять его от мира. Представляете себе, братья и сестры, когда эти дни приблизились, он это чувствовал, и написано, дорогие мои, что он сам восхотел идти в Иерусалим, в это место. Это невероятно. А он знал, что его там убил. Он знал, что там он отдаст свою жизнь. И не Бог его толкал туда, не Дух Святой его направлял туда. Он восхотел идти в Иерусалим. Он был одержимым желанием совершить свое призвание. Он был одержимым, он был сумасшедшим в этом направлении. Он был, ну как вам сказать, он был фанатиком совершения своего призвания. Все было против него. Я вам скажу, все будет, все обстоятельства, все испытания, всякие виды испытаний придут на ваш путь. Всякое противостояние восстанет против вас, чтобы вам не совершить свое призвание. Но видите, должно быть это сильное, горячее желание, как у Иисуса. Восхотеть, восхотел. Больше всего он хотел совершить свое призвание, you know? Больше всего он хотел совершить свое призвание. Для этого он был готов оставить Капернаум, где его чудесно принимали. Для этого он был готов покинуть Вифсаида, где его прекрасно принимали. Для этого он был готов покинуть Иордан, где его чудно принимали. И он направлялся в Иерусалим, где он точно знал, что его распяли. Потому что это только одна сила его притягала. Сила совершения, желание достигать и осуществлять свое призвание. Да у тебя будет это желание. Вот почему у нас было такое испытание, у меня было такое испытание эти 3 года. Потому что мы хотели войти в расцвет своего служения. И поэтому до того, как Бог мог меня допустить, дать градуацию, или как мы говорим, выпуск, или как мы называем праздник выпуска из университета или из школы. Выпускной. До того, как Бог мог меня выпустить, Он должен дать экзамен. Вот все эти стадии жизненные у вас будут до поступка в новый уровень, в новый сезон, будут какие-то испытания, будут какие-то экзамены. Но самые такие экзамены, это самые там последние уровни, когда тебе надо достигать, достижение этой цели. У Иисуса были невероятные препятствия на дороге, но желание достигать, желание исполнить призвание, желание достичь цели обладало его. Больше всего. И он шел к этой цели. Давайте посмотрим пример того, что мы говорим, подтверждение тому. Евангелие от Матфея, 16 глава,
Евангелие от Матфея, 16 глава, 21 по 23 стихи. 21 по 23 стихи. С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим. Представляете себе? Он почувствовал время, когда закончился его третьей стадии. Он почувствовал, когда стадия рассвета у него закончилась, и когда начинал стадия достижения у него. Он это почувствовал. А это было именно после того, как он уже дал ключи Царства Небесного ученикам, чтобы начинать церковь. После того, как ученики поняли, кто он такой. И когда он задал Петру вопрос, вспомните, или не только Петру, ученикам вопрос, что за кого воспринимают меня? И после того, как Петр мог ответить правильно, что ты есть Мессия, ты есть Сын Божий, живого Бога, он понял, что его миссия достигнута. Он выполнил это в третьей стадии. Люди его уже узнали, мир его узнал. И он сказал, что не плоть и кровь это открыто тебе, что Отец мой небесный и так далее. И он говорит, что я даю тебе, я построю, создам церковь свою. То есть это была его миссия, его основная стадия его служения, рассвета уже совершено. То есть создам церковь свою на слово откровения, уже было слово откровения. И Петра уже мир воспринял слово откровения, мир понимал, кто он такой, и он теперь уже дал фундамент его церкви, создал церковь свою, и врата ада не одолеет. Это уже все, это уже совершение главного этапа, главного и важнейшей части его служения, основной части его служения. И тогда он знает, что третий этап прошла. И он говорит, я даю вам ключи Царства Небесного. То, что вы откроете, никто не закроет. То, что вы закроете, никто не откроет. То есть, это ключи, которые у него было, он уже дал ученикам. То есть, я уже вам сказал, что это та стадия, когда вы уже передаете все. То есть, и теперь он говорит, теперь с того времени, отметьте себе это, с того времени, когда он знает, что третья стадия уже совершилась, он знает, теперь это уже время кульминации, это уже время достижения цели. И он уже начал говорить им, посмотрите, 21 стиха, с того времени Иисус начал открывать ученикам своим именно следующей стадии его призвания. То есть Иисус непосредственно стремился, непосредственно следовал, стремился, но настраивал себе. То есть он был фокусирован. Братья и сестры, это нужно вам. Фокус нужно вам, чтобы достигать свое служение. Иисус был абсолютно фокусирован, целенаправлен. И он начал открывать своим ученикам, что ему должно идти в Иерусалим и много пострадать. Он абсолютно знает, что ему ждет там. Он абсолютно знает, какой будет совершающая стадия его служения. И от старейшин и первосвященников страдать, и книжников, и быть убитым, и в третий день воскреснуть. Он знал стадию достижения. И он это открывал своим людям. Вы понимаете, о чем мы говорим? Аминь. То есть это уже было... Вы видите желание, какое Иисус имел здесь. Он сам уже хотел идти. Он предупреждает и подготавливает свое ученичество, своих учеников в другой стадии. То есть он стремился к Христу, Голгофе. Он стремился к совершению, достижению цели. У каждого из нас должна быть не
no stремление и такое жажда, которое никто не может, неутопимое жажда совершить свое призвание. Напишите, ну, должна быть у меня неутопимая жажда. Неутолимая жажда. Неутолимая жажда совершить свое призвание. Это как один журналист меня назвал. Неутолимого, как он сказал, Сандей, или как он говорит. Никто не помнит эти статьи? Вы не помните, да? Как там написано? Неутомимого Сандея или что-то? Да. Написал статью. А? Но не важно. Вот, у Иисуса было такое желание, у нас должно быть такое желание. Без этого мы не достигнем свое призвание. То есть, и следующее, то, что мы видим в жизни Иисуса, то есть у него было стремление, он следовал, он искал достичь свое служение, он прилагал усилия достижению и совершению своего призвания, своей цели. То есть нам с вами нужно прилагать усилия. Напишите это себе. Усилия нужно прилагать, потому что без усилия мы не сможем убрать препятствия, которые станут нам на дороге. Определенные препятствия будут. Допустим, я вам покажу подобные препятствия в жизни Иисуса. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Луки. 9 глава. 9 глава. Так. Который мы читали, да? С 1 стиха, с 51 стиха, вернее, по 56 стихи. Давайте посмотрим. Тут был пример конкретное препятствие, который стоял перед Иисусом. Но у него было настолько сильное желание достигнуть и совершить свое призвание, хотя он не понимал, что это тяжелое призвание, хотя он не понимал, что это трудная цель, перед ним предстоит трудная судьба, но все равно он шел к этому. Кто знает почему? Потому что только в совершении твоей цели, предназначения, реализование твоей судьбы, твоей жизни, смысла твоей жизни. Только когда ты совершишь твое призвание, твоей цели жизни, только тогда твоя жизнь достигла успеха, или как мы можем это сказать, состоялась. Только тогда твоя жизнь состоится. Давайте будем читать это. С 51 стиха по 56. Когда же приближались дни взятия его от мира, его хотел идти в Иерусалим. И послал вестников перед лицом своим. И они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его. Серьезное препятствие. Он должен идти, он хочет идти. Он хотел идти, он стремился идти. И тут дорога была закрыта. Препятствие. Это пример подобное препятствие, которое у нас будет в служении. То есть не всегда у нас в служении перед нами будут открытые двери, чтобы совершить дело Божие. Иногда будут открытые двери. Но больше всего, я вам расскажу, когда бывает, когда и что. Открытые двери часто бывает в служении, автоматически именно, я имею в виду автоматически открывающиеся двери для служителя. Всегда бывает именно когда мы не совсем знаем, что делать дальше, или тогда, когда мы уже были найдены Богом верны в одном деле, и Бог хотел поощрять нас на следующей стадии. Вам нужно это заметить, потому что вы должны знать, почему бывает иногда, что легко, воля Божья, все двери открыты, все получается, а другое время ты знаешь, что это воля Божья, но все закрыто. Почему такое бывает?
Во-первых, это чтобы Бог, потому что Бог это тебя поощряет, чтобы ты не разбился. Это часто бывает, когда в стадии, когда начинание, либо начинание служения, либо в стадии, когда ты еще свежий. Бог не хочет разломать тебя. Он не хочет, чтобы ты был разочарован или огорчался. Поэтому Он открывает двери. Вторая причина, почему Бог так делает, чтобы двери автоматически открывались, это потому что, может быть, ты был верным в каком-то предыдущем время, и Бог хотел тебя поощрять в своем следующем призвании, Он автоматически открывает. Это самое. И третья причина, почему Бог иногда открывает автоматически двери, это когда Бог знает, что у тебя нету достаточной веры для сражения против вас. Нету достаточной веры. Тогда Он просто это делает, чтобы ты мог уже в следующей ступеньке стать. На следующей ступеньке идти вперед. Поэтому иногда так получается легко для нас. Без моей особой молитвы, без моих особых постов, без моих сражений с дьяволом иногда, потому что он знает, что ты не можешь пока вынести это. Но почему тогда бывает, что в другой раз, как будто, я знаю, что это воля Божья, я должен это делать, но все закрыто. Бог это позволяет иногда, чтобы все было закрыто. Во-первых, потому что Он знает, может быть, что в данном этапе у тебя вера хватит, чтобы вынести противостояние. Потому что Он знает, что ты сможешь устоять. Во-вторых, иногда Бог позволяет нам пройти через определенные сильные противостояния, потому что Бог знает, что у тебя силы не хватит выполнить следующее задание, если не пройдешь это противостояние. Потому что пока ты будешь проходить это противостояние, бороться в этой ситуации, пока ты будешь сражаться в вере, у тебя вырастет мускулы духовные. То есть благодаря Бог начинает использовать эти препятствия, и Бог начинает использовать эти противостояния как способ поднятия тебе в силе и построение в тебе больше мощи, чем ты когда-то знал. Чтобы ты дальше мог в следующей фазе твоей жизни выполнить легче. И следующая причина, почему Бог иногда позволяет, чтобы трудности пришли. Очень часто это бывает, потому что дьявол не хочет, чтобы ты достиг эту следующую цель своей жизни. Эту следующую стадию своей жизни. Отметьте себе эти специфики. Будут экзамены. Я не уверен, что ты запомнишь. Спросите у соседа. Итак, давайте будем читать дальше. Или вы не все поняли? Повторить? Кто записал все, кто понял?
Какие повторять? Почему Бог открывает двери, да? И 3 причины, почему Бог открывает двери, и 3, почему Он закрывает, и позволяет закрыть. Кто знает? Открытые двери – это когда мы не знаем, что делать, и Бог открывает нам, как бы помогая нам увидеть, что нам делать. Второе. Кто может более четко сказать? Как? Да. Напишите. Да. Бог не хочет. Бог не хочет нас огорчать, то есть Он помогает нам, укрепляет нас, чтобы мы не были разочарованы. Второе. Он нас поощряет, как бы поощряет и поэтому открывает двери, ободряет нас. Второе. Когда мы были верны, допустим, на первой стадии, и Бог, видя эту верность, открывает нам двери, чтобы мы возросли во втором. Знак поощрения. Третье. Когда у тебя нет достаточной веры, тогда Бог открывает тебе двери и показывает, что Он с тобой. Закрытые двери. У тебя хватит веры, чтобы перенести противостояние. То есть Бог закрывает эти двери, зная, что у тебя достаточно веры, что ты это можешь вынести. Второе, что у тебя не хватит силы для будущей победы, если ты не пройдешь испытаний на этот раз. Поэтому Бог допускает закрытые двери, чтобы ты мог развивать свои духовные мускулы и сражаться в этой ситуации. И третье, это как бы Он строит тебя. И третье, дьявол, он противится достижению твоей цели, и он пытается закрыть эти двери. Спасибо. Аминь. Так что подобные испытания и препятствия были у Иисуса. Конкретно. 52 стих. И послал вестников перед лицом своим. И они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим. Откуда они знали, что будет в Иерусалиме? Откуда они знали, что его судьба и цель, его миссия именно в Иерусалиме? Они не знали, но они узнали, почему-то дьявол показал им, что он имел вид идущего в Иерусалиме. Они учеников не остановили, именно его остановили. Именно его остановили. Иногда такие ситуации бывают у нас. Но Иисус не позволил и не поддался провокацию. Напишите это. Потому что дьявол хотел Иисуса вывести из себя. Дьявол хотел, чтобы Иисус реагировал по плоти. Потому что дьявол знает, что если ему удастся вывести нас из равновесия, если ему удастся вывести нас из духа, чтобы начинать двигаться по плоти, что мы уже начинаем, это значит, что мы работаем по его условиям, по его критериям, по его характерам, по его закону, по его принципам, получается, мы работаем. А по его принципам Божьи цели не достигаются. Только его цель мы можем достигать. А Иисусу нужно было достигать Божьи цели. Поэтому, когда мы считаем дальше, что его ученики сказали, что давай свергнем огонь, Иисус говорит, я знаю, что к чему дьявол тянулся. Я знаю, что преследует сатана. Не поддамся этой провокации. Видите как? Иисус знал лучше. Видя то, ученики его, Иаков и Иоанн сказали, Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как Илия сделал? Но он, обратившись к ним, запретил им и сказал, не знаете, какого вы духа, ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать. Видите, что дьявол хотел делать? Он же идет как раз, чтобы пошел осуществлять задание, цели, спасения человечества. Но до того, как ему удастся этого сделать,
Дьявол устроил ему экзамен, чтобы он как раз погубили. Он же должен идти сделать задание, осуществлять призвание его, которое именно заключается в том, чтобы спасать людей. А тут дьявол так его раздражал, дьявол так его, что действительно вроде бы некуда уже деться. Надо, обязательно огонь только нужно извести все. Но он понимает, что нет, как раз я призван спасать, наоборот. Не подамся. То есть очень важно, очень часто, именно в то время, когда нам уже скоро исполнит наше призвание, дьявол часто направляет такие испытания, которые тебе как раз будут всячески препятствовать и толкать тебя делать наоборот, противоположное. Допустим, наше время начинает спасать и войти в следующей стадии нашего призвания, как церковь пришло, и тут дьявол устроил экзамен, надо меня выгнать из страны. Самое противоположное. То и у вас тогда будут такие экзамены. Что тебе хочется вообще делать противоположное. Но потому что вы знаете свое время, и вы знаете свою силу в жизни, вы можете сказать: о нет, дьявол, я призван спасать, а не погубать. Я призван осуществлять свою жизнь. То самое время, когда Бог уже хочет вас поднять на следующей стадии, кто-то тебе сказал: надо бросить служение, надо то делать, надо другое делать. И ты уже хочешь бросить все. О нет, познание воли Божьей, познание своей силы. Видите, это благодаря тому, что Иисус познал своей силы. Он сказал: нет, я пришел не погубить, но спасать. И пошли другой вселенной. Он смирился и пошел по-другому. Следующее, что мы должны вам показать. Давайте я покажу вам другое место, которое подобная ситуация тоже была у Иисуса, когда он начал говорить своим ученикам, что мне нужно идти, отдать свою жизнь и так далее, что меня убьют и так далее, и так далее. И вы знаете, как его, Петр, это то же самое Евангелие от Матфея, 16 глава. 20 стиха, который мы читали раньше, по 23. С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим и много страдать от старейшин и первосвященников и книжников, и бить убитых в третий день воскреснуть. И отозвав его, Петр начал приказ славить ему: будь милостив к себе, Господи. То, что следующее, то, что дьявол будет использовать, чтобы остановить свои цели, это жалость к себе. Жалость к себе. Напишите. Жалость к себе. Это то, что дьявол хотел использовать на Иисуса. Будь милостив к себе самому. Не ко мне, Господь. Не к нам. А к себе, жалей себе. Кто слышал когда-нибудь такой голос? Жалей себе, ты еще молодая, ты еще молодой, или ты уже старый, ты уже не молодой, тебе не 15 лет, сберегай себе. Иисус знает, что это такое, он был там. Он отозвал его в сторону. Ты знаешь, я тебя люблю, вот я как раз пекусь о тебе. Вот как раз это я беспокоюсь о тебе. Но пожалей себе. Умилосердствуй над тобой же, над собой. Же подумай же. Друзья называется. Сколько таких друзей у вас уже были?
О, это ты на этого негра так работаешь, а? Сколько тебе платят? А он сколько берет себе? Жалей себе. Жалей. Ну, продолжай. Господи, да не будет такого с тобой. Да не будет этого с тобой. Ты такой. Ты безгрешный, ты совершенный. Да не будет такого с тобой. Ты такого не заслуживаешь. Такого унижения ты не заслуживаешь. Ты красивая, молодая, симпатичная и не гуляешь. И даже не куришь. С чего ты ждешь? О, молодость проходит. Жалей себе, помилуй себе, только подумай о себе. Тебе еще надо рожать. Ну, дьяволуга, или как вы говорите. Да. Ну, дьяволуга. Но всякий раз, когда дьявол хочет, чтобы вы жалели себя, скажите ему, заткнись. Посмотрите, это то, что Иисус сделал. Я вам покажу. 23 стих. Он же, Иисус же, обратившись, сказал Петру, дорогой друг, обеспокоенный друг, отойди от меня, сатана. Оказывается, что это не Петр такой сказал. Оказывается, что всякий раз, когда самолюбие и желание самого себя приходит к тебе, это не ты. Это знак тебе, знать, что это сатана конкретно. Отойди от меня, то не Петр отойди от меня, сатана. Чтобы вы знали, на всякий случай. Ты же женщина. Ну, понятно, мужчины, они крепче. А тебе, зачем тебе бегизна такой? Нагрузка такая. Знаете, что это не ты уже, все. Отойди от меня, сатана. Заткнись, дьявол. Отойди от меня, сатана. Ты мне соблазн. Соблазн. Потому что думаешь не о том, что Божие, но что человеческое. Это следующее, о чем мы должны думать с вами. Очень часто человеческие мысли и человеческие заботы, мирские заботы, будут пытаться останавливать вас от вашей цели. Человеческие цели, мирские цели будут пытаться останавливать вас от вашей цели. Давайте закроем наши глаза. Будем молиться. Вам надо еще раз брать эти кассеты и слушать. Вы помните, мы смотрели вчера цели Божьи, определение сегодня, Божье время и достижение цели. Давайте преклоним наши головы и скажем: Господь, я достигну свою цель. Я осуществлю свое призвание. Я благодарю Тебя за Твое присутствие, за Твою мудрость, за Твое откровение, за Твое Слово. Благодарите Его за это призвание. Благодарите Его за то, что время Божье вы войдете, вы будете познавать это время. Бог вам поможет познать Его время, идти к этим достижениям и как достигать их все. Отдайте себе в руки Бога, в руки Божьи. Попросите у Него, чтобы Он открыл ваши глаза к времени, чтобы вы знали свой час, как Бог знал, Иисус знал свой час.
Просите у него помощи, чтобы не заблуждаться, чтобы не идти направо, чтобы не идти направо, чтобы не уйти налево. Центре, рассветes и осуществил тому, к чему вы призваны. Просите у Бога неутопимые желания, стремления, но жажда, потрясающая жажда, как у Иисуса, стремиться идти за своей целью. И осуществление, жажда Божия, осуществить свою цель. Просите у Бога, чтобы Он это дал вам. Во имя Иисуса Христа. Аминь.